Прикольная карта в Roblox, часть 21. Первая карта называется «Банана ест». В этой карте вы попадаете в локации, из которых вам нужно убежать от злого банана, который будет вас преследовать. Все, что вы должны делать, это собирать кусочки от торта и делать все возможное, чтобы сбежать. Также, если ваш банан за спиной горит белым, то значит банан где-то далеко. Если красным, то значит банан где-то рядом. Так, карта очень прикольная и интересная, в нее можно поиграть с друзьями. А вторая карта называется Rose Tower. Это очень красивый и эстетичный паркур, который выполнен из очень ярких цветов. Также здесь есть пружинка прыжка и пружинка бега. Карта тоже очень прикольная и идеально подойдет под ваши истории в Roblox. А на этом все, всем пока!